Тайная комната на кухне почти как в Хогвартсе. Классное решение спрятать кладовое помещение за одним из кухонных фасадов. Как, например, тут, тут или вот тут. У меня был опыт работы с таким проектом. Тогда клиент попросил продумать в линии пеналов дверь, открывая которую попадаешь в кладовое помещение. А вы хотите такую тайную комнату? Ставьте плюсик в комментариях.